Добрый день! У нас на 15.00 взгляд справа. Это сразу по месту он и смотрится. Ну, вообще это неправильно, но хотя бы на следующий день. Просто я не помню, короче, какими-то вот там статьями его я пытался сразу глянуть мега телефонный интернет. Боже Саша! Меня пугаешь! А вы тоже такой, да? Да, конечно. Что -то, что -то... Да, да. Я вот, доверенное лицо Машковского, буду с вами общаться вместо него. В вашем присутствии я А розгляд справа будет проводиться? Ну так вот он в 15 минут не проводится. Так, я, как я, как вы, не рассмотрев я. дело, вас подписываете постановление? Вы, я его выписываю. Я вам сказал, а. что я в да, прошу, прошу 0, прощения. вынесу человеку постановление. Да, да, да. Только у меня еще одна к вам просьба. Я могу с вашим удостоверением ознакомиться? А вы вот. что? Я представитель от общественности, его доверенное лицо. Член областной общественной организации ну, я не с вами трон -трон. Общаюсь, я вот общаюсь с человеком. Ну так, я общаюсь с вами вместо него. Надо, мы вам сейчас письменно напишем ходатайство. Да, вот, пожалуйста, мое удостоверение, чтобы вы не думали, что я вас обманываю. Так, Сапров Александр Ильич. А Сагиров, читайте правильно. Ага, Сагиров. Ну, да. Так, инспектор ДПС ДАИ. <как> У меня сразу Дисней, до 01.11.2015. Угу. Сразу вопрос. Вы можете раз... рассматривать административные дела? Просто Я? как инспектор ДПС, Промогу. да. Можете, Промогу. да? Ну хорошо. Спросим. Так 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 не у тебя не можешь ручки mm -hmm. Ручки нету. Mm -hmm. Не брал. Mm -hmm. Восстановление вы вынесли, но да? без розгляду справа. Можно у вас ручку попросить? Мы вам сейчас вот информационный запад заполним. Можно у вас, у вас ручку попросить? Нету? Нет, к сожалению, нету. Чего Поможете взять? простому гражданину Украины? Ну, у вас же должна быть ручка простого гражданина. Да, но мы тем, не... Мы, тем не менее мы ваши воспользуемся. Пиши. Дома. Инспектору ДПС. Сагирову. Здесь, вверху? Да. На русском, да? Да. Не Инициалы ваши можно? Александр Вячеславович. Вид. Себя пишу. Улицу в живу? Да, да, да. Прописку свою. А вообще, товарищ Сигиров, это грубое нарушение процедуры. Какой? Розгляду одним справой. Да? Да. Вы знакомы вообще с процедурой розгляду? Что? Да, в ну, протоколе смотри. Могу не, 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 а не, слушай. могу сильно. тут. Постановление выношу. А на работе чуть-чуть занят, что говори, Только быстрее. Хорошо. 10.30, да? Чем же я еще... его нарушил? Вообще, не, не по процедуре абсолютно. Вы не а выслушали я... ни одну из сторон. Я не имею права выносить постановление? А, постановление выносит я специалист... Дослушайте да, меня, пожалуйста. Специалист за админпрактикой, практикой, инспектора за админ практикой. Это первое. Второе. Рассмотрение дела я начинается. Могу пригласить специалиста с скажет, кто выносит постановление. Хотите? Да я прекрасно знаю законы. Плохо я, вы не, Плохо не... знаете, знаю. значит. Ну, судя по всему, наверное, даже лучше вас. не mm. да? Это первое. Второе, вы не, заслушали... вы не заслушали ни одну из сторон. И я заслушал это. первое. Я а против. второе. Выносит, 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 подпис, составляет, вернее, протокол и выносит постановление. Выносят постановление разные инспектора. Кто он такой сказал? Вы не можете являться и обвинителем, и судьей. А я не судья. Если, я вы, если вы выносите постановление, вы принимаете решение. А виноват, это, моя человек это моя статья, по которой я выношу штраф. А там, где выносит судья, то я не имею права. Ну в... ничего. Постановление. <с dije> судья вам <с> расскажет. Ну, расскажу. Тут что, статью не Пункт правил. 16-11. Или это 20-20. хорошую вымогу. Да, 16-11. Вы знали, какой 16-11. Теперь на втором листе расписывайся. Же... Так, номер машины напиши вот. дата подпись инспектор это вам При, приобщить к делу потому что в суд, в суде она понадобится Конечно, к, про, к протоколу да только раз почитайте по поводу видео я знаю, что я читаю. это оставляет это мы с собой берем да, Роспись, теперь да, читать копию вашего. Читай постановление, прежде чем расписываться. там не 7.14, 77 ага. Что не, не, важно. Ошибка. Так, говорю, не веду. Дом 7, квартира 7. Во мне сказали 7.14. Поэтому. Ну, достаньте своевременные трехчасовые ага. дозы. 7, 14. А что, вы права забрали? Ну, нет. Не а, а, Ну, это протокол копии. Чешуа. Да, Дом 7.14. Да, написано 7.14. 7.14. Да. А так все правильно. А так все правильно. Да. Ну, достаньте, у вас же документы при себе на машине. Да, да. Ну, достаньте и посмотрите. Что там написано 77? Ой, 714. Ну, раньше там же, сейчас еще переехали. Тут, наверное, же не изменяют, да? Ну, вы посмотрите, я у вас по временному переписал. А, угу. Че, на этот, там часовой, правильно? 714? Да. Но. Ну, ну все, хорошо. Это давно было. А, вот здесь. Ну, мы. Вы же не сказали. О, я вас спросил, вы там прописаны, да. Это все. Все. Ну. Короче, смотри. Вот это я вот, вот право поручника слово зачерпывай, пиши его не я и расписывайся. Там черкать ничего не надо. Ну, не, ни, один закон этого не запрещает. Не расп... Он расп... Не запрещает, я вам еще раз объясняю. С меня снимают премию. Вы мне ее будете платить? Давайте, товарищ. Давайте, давайте, будете давайте мне ее платить? давайте премию. мы сейчас. Позовем товарища Пушка Эдуарда, и он вам расскажет. он это вашему можно. отцу говорил, что здесь нельзя черкать. И ваш отец тоже хотел здесь буковки Z поставить. Он сказал, нельзя. Так должно да. быть. А не закон, так не ск должно быть. закон сказал, что снимают премию. Понимаете, моя семья останется без премии голодная. Вы ее будете кормить? Вы у, меня, лично. У, меня, у, меня, есть своя есть, семья, так а вы мою будете кормить? Так, а то, что вы подчеркаете. Это да. протокол, понимаете? Это документ. В нем, чертать нем нельзя. Я у вас в правах не черкаю. Я у вас в паспорте черкаю. Да при чем тут вот паспорт? Все. Здесь паспорт. Человек, он расписывается, человек расписывается. То, что он примитный их а -а -а. постанову отримал 3.06.2013 року. Все, роспись. Идет в суд с этой копией и может обжаловать. Вы как его Захистник вы должны знать это. Я в курсе, да. А черкать не надо, потому что с меня потом хорошо, премию. Хорошо, А то вы здесь рассказываете. А да, по поводу премии я в пятницу пойду к товарищу Кравцову и покажу ему вот эту видеозапись. Да, пусть, да, пусть он разбирается, за что, за что с вас снимают мой, премию. Это мой документ, понимаете? Мне черкать в нем нельзя. Так само, как у вас есть документы, так само, как есть с паспортом стали столе документы, коды и все прочее. В черпать тоже нельзя, понимаете? Не исправлять, не черпать. Все, поехали. Все, счастливо, Я правопорушен. Заметись на правопорушен. Не сомневаюсь. Боитесь. Мои действия. Всего доброго. До Обязательно. Там на кнопочку нажимаете. Да троги, там нажимаете, она дорого стоит. Я а в курсе, только кнопочка -то. шата.